Бойцы не применяли против активистов оружие, однако били людей прикладами, пытаясь пробиться к подорванным вышкам. Пострадала корреспондент АТР Гульсум Халилова. Гульсум у нас в прямом эфире. Да, добрый вечер. Гульсум, расскажите, что происходило и что происходит. Ну, на данный момент возле опор линии электропередач все спокойно. Там установлены палатки, сформировано дежурство. Активисты гражданской блокады Крыма не подпускают сотрудников УкрЭнерго к опорам для ремонтных работ. 21 числа, как известно, был День бедности, и на пропускном пункте Чангара организ, активисты организа организовали автопробег, а после взяли огромные флаги, крымско-татарские, украинские, и пошли в нейтральную зону между двумя пропускными пунктами на административной границе с Крымом. Там развернули флаг и поклялись о том, что о деокупации Крыма. После этого по планам должны были выдвигаться на другие пропускные пункты Чаплынка и Колодничак, также там разворачивать флаги. По пути заехали к опорам поврежденным линии электропередач Каховка Титан, Каховка Джанко и Каховка Островской, это возле села Чаплынка. Там они возле опоры также установили флаги. Мы же с моим оператором уже хотели выдвигаться, ехать дальше, как возле а, трассы я увидела росту солдат. Естественно, а, мы с оператором вернулись обратно, а, ну, чтобы освещать объективно события. Я так поняла, что будут штурмовать крымских татар, которые стояли возле опоры линии электропередач. А, ну, действительно, так оно и произошло. А, Рота солдат надвигалась к опорам, в этот момент это увидели уже сами активисты, крымские татары, которые там были, мирные жители, которые приехали из Херсонской области просто отметить праздник, День бедности. А тут надвигалась уже рота солдат, я, естественно, как журналист, выполняла свои профессиональные обязанности, я подошла к ним, хотела взять интервью они, естественно, давать на камеру комментарии отказались. А, тут крымские татары уже они когда уже подходили к опорам любыми, а, они хотели прорваться к опорам, естественно, там активисты хотели им препятствовать, а, тут началась небольшая потасовка. они не, не видели никого на своем пути, а, были вооружены, естественно, были в руках автоматы. и тут а, активисты из правого сектора, также обычные там, жители Херсонской области хотели им препятствовать, и тут а, прошла вот эта суточка, и я, собственно, попала в центр событий, и один из силовиков а, ударил меня прикладом в живот. Я не знаю, насколько это было случайностью или нет, но не заметить журналиста с оператором, с микрофоном, я думаю, что это было ну невозможно также, кроме меня, пострадали еще активисты гражданской блокады. собственно Диля Вера, это один из патриотов а, и несколько еще крымских татар. После они отцепили опоры. Крымские татары же вместе с другими активистами стали возле опоры и хотели препятствовать им действиям. По словам а Ильи Кивы, они получили приказ любой ценой дать возможность проведению ремонтных работ сотрудникам а, УкрЭнерго, чтобы опоры поврежденные не пали и чтобы обеспечить безопасность мирным жителям. Так они отцепили опоры. В этот момент, по словам командира штаба Ленура Исямова, людей, которые подтягивались и в поддержку крымских татар, задерживали уже возле трассы. Так Ленура Исямов пытался договориться с Дзюакиевой, чтобы Силовики отошли, и крымские старые тоже отойдут к палаткам. Естественно, они не отходили, это продолжалось где-то полтора часа. После Илья Кимов дал приказ отойти на 50, на 50 метров от опор линии электропередач. Спасибо, Гульсум.